Прежде чем начнется видео, хочу сделать несколько пояснений. Во-первых, видео длинное, это больше дневник, это не то, что когда просто ты стреляешь, там высунулся с окопа, попал, не попал. Нет, это дневник о том, как приехали, о том, как все проходило, как принимались какие-то решения, что получилось, что не получилось. В общем, старался сократить, но все равно длинно получилось. Будет еще также вторая, возможно, даже третья часть этого видео, потому что мы несколько дней были на охоте. Люди, принимавшие участие в охоте, они пожелали быть инкогнито, то есть не будет ни лиц видать, я их затер, имена запикал. По поводу просмотра видео на телефонах, наверное, будет это неудобно, потому что я снимал охоту на экшн-камеру, она без возможности зумирования, и поэтому гусь он мелковат, то есть на экране, на компьютере, на телевизоре видно нормально, но на телефоне будет все мелковато. Видно, но, конечно, тяжеловато смотреть. В общем, так, как есть. Прошу понять и простить за то, что так вот снято. Но по-другому у меня не получалось снять, не было другой камеры, только экшен. В общем, все, смотрите видео. Если понравилось, лайки, не понравилось, дизлайки. Пожалуйста, что-нибудь пишите в комментариях, хоть что. Это поможет продвижению канала. Все, спасибо. Смотрим. Привет всем! Сегодня поедем, точнее уже выехали на охоту. Наверное, больше даже это так отдохнуть, чем охота, и порыбачить, и покопать. Я-то точно буду копать. Попытаюсь, по крайней мере, без ружья. Я поэтому с металлоискателем посмотрим, что найду. Вчетвером поедем. Кстати, время уже после обеда. Поздновато выехали. 2 часа. 2 часа, да? 2 часа. А ехать нам километров сколько? Под 500, да, наверное? 350. Ну вот, в дикие степи. Раньше там жили люди, а сейчас выживает. Практически народа нет. Никого. Ну, рядом там что-то. Где-то в километрах 100 от того места. А сейчас там уже все дикое поле, никого нет. Посмотрим, что можем. Что встретим, может, сайгу. Ни разу в жизни сайгака не видел. Едем дня на 3. Новая проблема, блин, у нас. Заправиться не можем. Газа нету. Ездим по заправкам, мы тупо ищем газ. А у тебя по талонам ты, да? А? Ну, блин, уехать. На шагаре мы это были. Ну, с братом мы тут едем, просто у нас патриот заправить. 5 часов доехали до Атбасара. Пытались найти газ, чтобы заправиться. Газа в городе вообще нет. Таки мы доехали. Газовая заправка, но автомобили не заправляют, только баллоны. То есть бытовой, скажем так, газ. Короче, классно, блин. А Кима вот так выглядит. Ну, в общем, как все деревни. Все убитое, все разбитое. Твоя нога вон рабочая на газу тоже. Газа нет на бензине. Плохо, что-нибудь уже придумал на какую-нибудь насадку, блядь. А как я придумал? Там чё так вытащил? резинки нету. Вытащил бы, да и все, там придумал. Вытачивать под пистолетом? Да, под этот пестик надо, чпок надо.
Ты миллиардером был бы. Вот смотри, вот такой вот этот берешь. Ну выточить туда что ли? Да, под писюльку эту, под ту Ну где токарь? Один токарь, и тот все время за это. Я у него резинку попросил выточить, до сих пор вытачивает. Бензин заправляем куда можем. Последняя заправка. Больше станций заправочных не будет. У меня берет мой. В общем, мы не можем найти дорогу пока. Были тут. И то не все. Один раз в жизни. Не, мы можем найти дорогу, но Утром. днем, под днем, блядь. Ну понимаешь, здесь облудить очень можно спалить все. Выбирай на. Смотрите, наверное, плохо видно. Не смог мимо проехать, не засняв. Мазар из какого плетника сделан. Блин, наверное, вообще не видать на камеру. Как жалко. Ага. Плита. Заходить не буду. Просто посмотреть. Надеюсь, назад будем ехать той же дорогой. Остановимся, засниму. Здесь их еще какие-то постройки, но что непонятно пока. В темноте не видно. А то чем вы заправляете? Понятно. Лайфхак, да? Канистра какая у тебя с собой? Все, пошла заправка. Нет, еще пока нагреешь. Траву. Ну сейчас пока нагреешь, да? Ну, понятно. Сейчас он покроется водой. Да. Инеем, льдом. Это когда я заезжал на Чермет с кислородным баллоном в масле. Там, погас. Так надо детектор подальше от тебя убрать. Вон, уголек. Вроде да. Слышишь процесс? Да, я слышу. Просто у нас такая ситуация, в баллоны дают газ, а в машины нет. Да, машина не дает. Выходим с этой ситуации. Как можем. Кстати, это наш дом на сегодняшнюю ночь. Из плетника. Из такого вот плетника остов здания.
раскинем. Обратно закидываешь. Кого я раскидываю? Наша палатка. Внутри вот этого остова установили, чтобы хоть как-то от ветра укрыться. Ветер сильный. Ну плюс, где-то плюс 5 на улице. К сожалению, темно, ничего не видно. А так очень интересно. Мы ночью блоканули, не узнали местность. Редко бываем. В Гагарино переночевали, оказывается. Это была Гагаринская разрушенная деревня. Временем люди покинули его. Сейчас занимаемся тем, что смотрим вообще, как идет гусь. Разведка. Вот лебеди. Камеры нет, к сожалению, приближения. Лебеди сидят, белые пятна, как кинг-конги, и гуси. Они сюда попадали. Вот они. Маленький табунок летит, и не один. А гуся тут просто миллионы. Мы вообще искали вот эти постройки разрушенные. Мы здесь ночевали. Когда я ездил, мы ночевали здесь. Это было много лет назад, наверное, больше 10 лет. И, в общем, хорошо, что мы ночью перестали искать, прям в Гагаринском переночевали, потому что здесь можно бесконечно блуждать и полить бензин. Холодно, конечно, ветрище просто дикий. За опашкой. Вот они, гуси. Ну там красная машина. Сидят прям в поле. И вот прям за опашкой, видишь, черный, а за ним вот здесь где-то надо на опашке падать. Вот здесь вот. Обратно. А? Да. И встречать их. А какие условия тут эти? Нет, там дальше прошел. А это все хозяйство, это Гагаринские, да, еще? Вот это поля. Чьи поля? Ну, Гагаринские это, да? Вот? Да, Гагарин. А где еще какие-то есть поля? Назаровские? Киршуатский, Назаровский, И сейчас путевку брать еще утро будет считаться, да? Не, если сейчас будешь брать, то будет вечерка, утро и вечерка. То есть я беру сейчас уже вечер будет считаться, Ну да? сейчас ты утром не А будешь уже утро, да? Ну ладно, давай отъедем, пусть ждет. Не, это, теперь отвези меня, пожалуйста, кто-нибудь там. Да, давай, я что, пешком зашел. Теперь против ветра пойти. Вот окоп. То есть не очень-то и безопасно по полям вот так вот летать на машинах. В окоп летишь и капец. А вот профиля на гусей. Ну, мужчина говорит, нормально. Нормально отстрелялся. За утро 9 штук взял. Говорит, можно еще стоять и стоять. Одиночки, двойки идут низко, можно по ним работать. Махокрыл этот, говорит, хорошо себя показывает. На него прям реагирует гусь.
профиля, чучела. Все в кучу. А вот и они. Вот и гуси. Вот парочку. Ветер ледяной, блин, просто вообще так-то тепло, вот ветрище и сильный, и холодный. Как раз гусиная погода, самое то. Все, до свидания. Еще трофейчики. 3 штуки. Сейчас меня оставят. Ой, побежал я до УАЗика. База выглядит, где продают путевки. Здесь походу и переночевать можно. Одно хозяйство, это Гагаринское, есть еще другое, забыл название, Рощинское. Вот. Пес охотничий, Дратхар, по-моему, порода называется. Кобелек. Нет, это сука, кобелек туда убежал. 2 собаки, значит. Вот они. Переночевали люди в вагончиках и поехали. Еще пес возле туалета лежит, черный. Болото. Да, извиняюсь. Я тут постою. Проходите, пожалуйста. Как выгнуло антенну радиостанции. Путевка 12 тысяч стоит. У нас стрелка на сутки.
У меня тут документатор, блин. Уж в болоте его оставил. А теперь поедем посмотрим, Это, короче, что где есть. Это наш дом на ближайшие дни. не снимай. Да давай не попал. Оп, осечка. Это продувка стволов. Или ты дуплетом долбанул? На, перезаряди капсулу. Обед позавтракали. Сейчас просто лежим, набираемся сил. Ну, вот они лежат, я отхожу. Сейчас тоже пойду, закрою глаза и немножко посплю. Набираемся сил перед вечеркой, потому что ночь была такая прям ветреная, палатка, блин, шумела так, ее так гнуло. Короче, спали плохо, и сейчас надо восстановиться немножко. Еду, посуду решили в баллон спрятать, ну, чтобы не перегружаться 1000 раз. Загрузи, выгрузи, снова загрузи, блин. Камнями так подопрем. По-любому никто не возьмет. Блин, меня вот удивляет, откуда газобетон здесь? Реально газобетон. Всякое его никто не привез. Что он тут делает, что из него строили, я пока не обнаружил. Конечно, люди, да, свиньи. Грязище, блин, ужасно. Ну, вон, даже вам бочку поставили, сволочи. Вы пожрали, попили, но уберите вы свою срань эту в бочку, хоть уважительно-то относитесь к земле. Придет время, она вас, тварей, принимать же будет. Ну нельзя же вот так вот такое себе скотство позволять-то, а? Гниды. По-другому вообще не назвать этих животных. Животных даже не хочется оскорблять, сравнивая этих скотов с ними. Вот, ну скиньте вы в бочку, есть же куда скинуть. Мы когда были здесь, было намного меньше мусора, вообще практически не было. А сейчас свинство какое-то. Мы-то здесь не единственные, кто останавливается. Конечно, жесть. Сейчас поедем мы обед, час времени. Они будут возвращаться, гусь возвращаться будет. Вот можно будет пострелять. А вот, да, соседи. Зелок, наверное, видно. Вон джипик стоит. Они приехали в Зилу, в Кунге, живут. И на внедорожниках по полям едет. А, один стоит. У нас не классическая охота на гуся. Ну, короче, может быть, будем его ждать в засаде такой. Может быть, повезет. Не снимай. Все хорошо. Вон еще поднялись. Ой, блядь. Маршруты бы еще выучить их. Вон они, поднялись.
не все по одному маршруту летят, правее нас. А низко так идет. Хорошо прям, блин. Ну, Троечку. ляж, ляж, ляж. Вот он на нас. Нет? Вон еще гусь сидит. Еще шанс есть. Вот эти могут. Вот, двойка. Чуть не. Там еще осталось. А во, поднялись. Я лежим. Чуть не угадали с маршрутом. Блин. Гусиная охота — это вообще охота удачи такая. Ой, вот они высоко. Высоко. Блин. Их ветер уносит. Надо перемещаться. Уходить туда. Они туда-сюда, тут сотни. Они за машины. Машина вполне возможно, что верно виноват. Лежит, снайпер. Это Лёха мне назвал. Конечно. А тебе чё? Ой, ну летят.
должен от собака. Не выбил. Ничего не выбил. Это, блин. Эй, ёлки. Еще поднялся. Ты мазила? Вот я мазила. Как стрелять, не знаю. Ну-ка от меня убери. Да. Да-да-да, да вон поднялся еще косяк. Еще столько же поднялось. А? Не, ну мы в этот раз... Сколько птицы. Они находят. Да, что не говорят, что ли? Куда это полетят? Вот эти вот давай. Шагибаш. Твои клиенты. Есть. И готовченко. Одного выбил. Смещается. Еще джип идет. Ходу сейчас испортит. Вот этот косяк на тебя. Вот, ну высоко. Вот они. Но он высоко. Высоко очень. Да.
твой клиент. Вот он. Вон, да. Ох, еще там, ёпарасоте. Так же, только не на меня, братан. Ствол свой. Ну лап не видать. Да ты что, все что ли? А как? Ты как всегда. Ну смотрим, бамбук курим. Вот они, вот идут, вот на нас идут, прям вот. Да кто знал, вот они тут туда тянут, все это. Я же не против бежать, бежать так бежать, ты скажи мне. Да, не высоко, даже лап не видать. Вот тройка, вот эти вот. А вот один, вот идет. Вот он. Да. Должны быть, поднимается. Вот двоечка идет прямо. Вот смотри, вот двойка. Вот. Не торопись. Ну все. Ложись. Двойка. Падай. Вот они. Блин. Что, далеко что ли? В стороне. Ёлки-палки. Есть еще один. Прикольная охота, вообще классно, на месте не сидишь. Вот. Ну, такой стиль мне нравится. Мазила. Еще один мазила. Ёпарасоте. Что-то я не помню, блин, чтобы он здесь третьего гуся вальнул, или это второй, только он здесь упал. Что-то я, короче, уже это несколько подзапутался, блин, вон еще гуси идут. Вот на идут. Шестерка. Эх, жаль, нет у меня ружья.
Так, и почти справа. Двойка, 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 двойка. Давай, давай, давай. Бляха. Все. Как домашний, только поменьше, да? Гусь. Вот они идут. Вон, по-моему. И нет, справа забирается. Обломается опять. Чуть не фартит ему сегодня. Ага. Блин. Ничего не выиграл. Ну, вот это вот мои пах. Чинганчкук, большой змей. Решил. Похож. Вылитая желтая трава. Ты двух сбил? Двух гусей сбил? Да. Это так далеко упал, я думал, он в поле упал. Нифига он так далеко, я смотрю, чего, нифига себе гусь. Тоже сбил где-то под ранок. Да? Да. А я не видел, что сбил. Я видел, он такой. Вот это разве твой гусь? Да. Он не в поле упал? Нет, он здесь на похоту. Да ты чё? А я что-то отвлекся, блин, и куда он упал? Думал, тоже в поле, как первый. Машу забываю вынос делать. Скотина умная, да? Знает, когда набирать, блин. Примерно просчитывает опасности. Высоко, по-моему. Ага, прям вообще уже под потолок. Хотя нет. Давай. Да, высоко. На адреналине. Давай. О,
Попал, есть. Попал. Да блин, попал! Попал, перья полетели, он не упал. Промазал. В общем, лежим мы тут уже с полчасика, и гусям мало. Это как лотерея. Так он пойдет, или сяк он пойдет, на тебя, не на тебя. Он летает, вот хер его знает, высоту набирает. Короче, вечерку ждать будем. Все это, по-моему, блин, лажа. Вот уже кончилось. Надо пойти попить чай. Попить чай и потом уже со свежими силами, да? Уже, да. Гуся много будет, он по-любому пролетит. Там, где ты лежишь. А что тут дурачков ловить, этих одиноких? Отдохнуть не получилось. Поесть тоже. Мы ездили на разведку, место на завтра. Солнце садится. Вот он какой диск. Скоро пойдет гусь. Мы вот говорили о количестве гуся. Может быть и не видать. Я экспозицию большую задрал, короче, чтобы в ночи было видно. А вот на свет уже прям, блин, печально. Засветка. Гуся просто до горизонта. Орды целые. Вот он летит, кричит. Вообще это зрелище такое, блин. То, что по телевизору, это все даже близко не сравнить с тем, что как оно, да? Когда глазами видишь своими. Да, это дорогого стоит на самом деле. Просто летят и летят. Обалдеть, сколько их. И это все еще как бы не конец, далеко. То же самое, такая же большая. Там стая или стаи даже. Вон они вдалеке опять. Новая волна, просто волнами. Да. Да, точно, минут 40 это все длится, и он не кончается, этот гусь. Что-то как-то высоко прошел. Все, вечерка кончилась. Вот так. Без единого выстрела. Что-то они все высоко прошли, блин.